Юля, mm. а ты знаешь, что самое главное на праздничном столе? На мухиму шампанском. Нет, самое правильное десерт. В нашем случае это будет ро ро ло. Ро ро ло. Да, это итальянский десерт mm -hmm. с мандариновым желе, mm -hmm. ореховой крошкой и легким сливочным мусом. Ты что для этого нужно а Нам понадобится тесто фило. Еще? Тесто фило. Это греческое, очень тонкое, mm -hmm. опять-таки, малокалорийное и достаточно диетичное тесто. Орехи. Орехи сколько? Скляночку? Немного, по, по полстаканчика. Ага, даже пивскляночка. Двух-трех видов, у кого сколько есть. Ага, это волоски, мигдаль, а, Дальше нам понадобится мед. Так, е. А, мята. Е. А, пудра так. сахарная. Желатин, желательно листовой. Так. И мандарины. Ну что ж, приступим. Давай, я готова. Сначала мы возьмем наше тестофило. Посмотри, какое тонкое. Интересное. А ты его готово уже купував в супер? Да, да, оно продается готово. Нам его готовить не нужно. Но из него нам нужно приготовить именно эти самые Угу. А понадобится нам совершенно немного, буквально один лист. Если я хочу пригласить, скажем, компанию с 10 людей. Десять 10 листов. 10? Все ясно. Вот мы взяли лист теста. Соответственно, остальное красиво сворачиваем обратно. Так. И возвращаем в холодильник. У нас есть вот, э, растопленное сливочное масло, mm -hmm. и нам нужно его достаточно обильно смазать. Смазать, да? Ну, Но, я думаю, с этим в порой да, Ты роби какие-то стратегично важнейшие задачи. А я сейчас э, стратегически замочу э, Ковый, для желе, э, э, в данном случае, желатин. Это листовый, да, желатин называется? Да, листовый О, желатин. листовый желатин. Кроме всего, нам еще понадобится блендер. Угу. С его помощью мы будем делать как ореховую крошку, так и мандариновое желе. Угу. Теперь у нас есть сахарная пудра. Пальцами угу. посыпаем это тесто нашей сахарной пудрой. А с кикериасом, скажите? Ну, так оно, чтобы было довольно сладеньким. У -у -у. Вот ты будешь мазать, но ну, одним глазком глянь сюда. Мы еще декорируем и опять-таки добавляем вкусы с помощью листиков мяты. Так, вот мы вот так вот складываем потом. Дальше мы берем мандарины. Пока ты подготавливаешь ро-ро-ло, берем чашку запах. для блендера, очищаем эти вот белые mm -hmm. штучки желательно счищать, так как они могут как раз-таки давать такую э, ну, терпкость mm -hmm. и, и даже порой горечь. <звук> Тесто ты уже подготовила. Yeah. А я, в свою очередь, подготовил формочку для этого теста. Вот, смотри, какая штука интересная. Uh -huh. То есть это на самом деле емкость. Мы ее обмотали пергаментной бумагой, так. смазанной сливочным маслом. Тому она тримается, да, на ней? Да. Все движется. ясно. Ага. И теперь мы намотаем наше тесто на... Включаем духовку. А она у нас как раз разогрелась. Мы берем противень. А сколько градусов бутылка бутылки? 165-170 градусов. Оно готовится быстро. Ставь. Красота. Сколько хвилин? От 10 до 14. Что далее? А дальше мы воспользуемся вот нашим блендером и перебьем все это в кашицу. Я думаю, я думаю достаточно. Сейчас нам снова-таки нужно будет пропустить эту всю историю через сито. А теперь нам нужно замочить желатин, uh -huh. но ну, опять-таки не убить его, а просто замочить, чтобы он размяк. Сделаем мы это с помощью воды uh -huh. и небольшой миски. Какая вода моя будет теплая или холодная? Это должна быть прохладная вода. Uh -huh. Сколько часов э, желатин должен разбухать у водичке? Ну, вот этот очень быстро. Ему буквально достаточно двух минут, и он уже готовый к употреблению. Так, теперь мы наливаем наш э, получившийся классный фреш э, мандариновый опять-таки в сотейник. Так. Э, добавляем к нему немного меда. Вот, пока у нас нагревается это, мы можем сделать с тобой э, ореховую крошку. Давай. Будем использовать опять-таки блендер. Так, я памятаю, что нам для этого треба три разных вида горех Да. Просто сюда и кладу, да? Да, да, да. В равном количестве. Mm -hmm. По сути, столько, сколько тебе нравится, но ну, немного. Mm -hmm. Готово! Включаем вторую плиту. Так. Включай. И вот эту вот ореховую крошку угу. просто выбрасываем. А ты не сковороду. страшно, что там у нас такие больше крупные шматочки трапляются? Вообще таки должно быть. Вот же наши горихи. Так, и еще согреем наше желе. И переживаем за наш фреш И посмотрим, как наш... Красота! О. У нас готова. Вот так. Ага. Так, вот у нас, смотри, у нас так. отлично замочился желатинчик. И вот у нас нагрелось то, что мы ожидали. Мы не дали ему закипеть. Так. И сейчас просто вот свободно туда помещаем ага. вот этот желатин. И вот так вот его распускаем, слегка покачивая. А, -а, -а. а тем часом горихи начали пахнуть смаженными горихами. Самое время добавить сахарную пудру. Где-то добротных полторы столовых ложки еще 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 кукурузжаш майора станут да? и да, он должен да он должен сначала раствориться а потом mm -hmm. превратиться в карамель так Скажи, а вот жеменом нам как раз таки надо сейчас залить и поставить его в холодильник так вот, дорогие друзья, мы подготовили наше желе. Но прежде чем класть его в холодильник, нужно дать ему остыть. Я подготовил заранее готовое желе, у нас уже есть. Але фактично для того, чтобы желе застыло, треба 15 минут, чтобы довести его до комнатной температуры, и потом еще 2 часа, нехай постоит у холодильничку. Юля абсолютно права. Именно столько времени понадобится. Понадобилось нам для того, чтобы вот это вот желе застыло. Воспользуемся обычным столовым ножом. Uh -huh. Сделаем небольшие вот такие вот надрезы. А какой формой мы будем работать желе? Нарежем мы какими-то формочками, или Ну, у нас, во-первых, заявленная форма уже есть, и теперь его нужно аккуратненько оттуда достать. Uh -huh. И вот аккуратненько тоже мы удаляем пергаментную бумагу с середины. Класс. Есть. Вот у нас желе. Класс. Угу. Так, хорошо. И нам еще осталось приготовить сливочный мусс. Так. К этому мы возьмем кусочек сливочного масла. Угу. И такую хорошую столовую ложку меда. Угу. Ось у нас столовая ложка. Да. Поехали. Отлично. Размешивай. А я застану пока сливки. Ты можешь продолжать забивать, а я буду добавлять туда тонкой стоечкой буквально немного сливок. Так, ну что, осталось нам собрать нашу красоту. Давай. Мы ложим желе. Так. Теперь сверху ложишь это. Я что еще это? даже ничего не сказал. Но а... Я все разумею, что треба набирать их в ложку, и куда? Просто и туда. Рот. Теперь мы заливаем этот орешек вот этим нашим угу. сливочным мусом. Угу. Повторяем. Последние штришки, для того, чтобы наше блюдо заиграло более яркими красками. И наш подарочный фейерверк вкуса готов. Ну что, Юленька, настал твой звездный час. Пора пробовать десерт. Ой, Дима, я бы с радостью его спробовала, но я не знаю, как. Все очень просто. Мы тебе, дорогая Юля, милка, в помощь. Mm. Mm. Вот оно, маленькое женское счастье. Mm, дуже mm, в знаки дается мэр. Але тут же е, ніжність оцього нашого суфле, тут же е, нагадується мандаринове желе, і горіхи надають, знаєш, такого смаку е, дуже яскравого. Це просто неймовірно. Здорово. От тепер я точно знаю, як абсолютно кожного можна здивувати своїми вміннями. Дімочка, спасибі величезне. Ти просто мій герой. Ророла з мандариновим желе та горіхами. Змастіть лист тіста вершковим маслом та посипте цукровою пудрою, декоруйте тісто листям м'яти та обкрутіть на форму для запікання. Запікайте у духовці при температурі 165-170 градусів 10-14 хвилин. Розвадіть лист желатина у воді, збийте мандарин у блендері, готовий сік. Пропустіть крізь сито. Зігрійте суміш сокою з медом у сотейнику та додайте желатин. Дайте желе охолонути до кімнатної температури та покладіть його у холодильник на 2 години. Зробіть горіхову стружку, обсмажте на сухій пательні. Після приготування додайте цукрову пудру, Збийте вершкове масло, мед та вершки у мус. У готову форму з тіста покладіть желе, стружку з горіхів, а зверху полийте мусом. Зробіть ще один шар. При подачі декоруйте желе мусом з горіхами.